Нужно дать по рукам тем решалам, которые их постоянно тащат в парламент. Я считаю, что коалиции нужно быстрее голосовать изменения к регламенту, чтобы свои моральные и патриотические требования их не пускать ввести в законное русло, потому что регламент, там требует, регламент требует им передать эти фракции. Нужно быстрее работать. Я тоже самое делаю скидку на то, что масса неопытных депутатов, но во главе фракции там многих реальные зубры политики. Почему они это не ускоряют, я не понимаю. Но мы не дадим пройти этим людям, потому что все жертвы, которые были в этой войне, вся разворованная страна, это в том числе их вина. Другое дело, что нам нужно говорить о демократии, когда заработают суды, прокуратура, будет снята депутатская неприкосновенность, и к массе этих людей будут вопросы. Поэтому их прохождение многих людей в Верховную Раду для меня под большим вопросом. То есть я считаю, что мы нарушаем сейчас закон, закон о регламенте. Нужно его поменять. Но есть вещи более высшего порядка. Это совесть, честь, это память о погибших людях, это патриотизм. Нужно просто быстрее эту коллизию переводить в правовую плоскость.